Ребят, всем привет! Это опять мой новый влог. Что-то я в этом месяце решила разгуляться и снять еще один влог. Вот. У меня на этом диване просто каждое приветствие происходит начало влога. И время сейчас без 10:05 утра. Я немножечко поспала 1 часик. И я уезжаю в аэропорт. Я улетаю сегодня в Пензу праздновать Новый год со своими друзьями. Слишком такая спонтанная поездка получилась. Но мне кажется, наоборот, это будет весело и прикольно. Я просто жесть, как хочу спать. Просто себе представляете. Сейчас вот жду подружку и едем вместе. Не сильно видно, какая я сонная. Приехали уже в аэропорт. Народу уже дофига. У нас тут немножко такой небольшой экзамен. Совершенно лайте у нас проходит. Мы сейчас приехали в спа. Будем отдыхать, наслаждаться, делать массажики. Вообще. Мама Дани нам такой подарочек сделала перед Новым годом. Вообще. То, чего нам очень сейчас не хватало, из-за того, что мы очень много работали. Мне кажется, эти шапки добавляют нам шарма, что ли, загадки. Мы сейчас сходили на массаж, на все масочки. У нас сейчас такая наполненная женская энергия. Мы очень многого упускали, что не ходили на спа чаще. Ну, сразу видно, сразу стали свежие, молодые. Всем доброе утро. Сегодня новый день в Пензе, моего путешествия. Мы собираемся и едем сейчас в торговый центр покупать всякие подарочки, докупать. Также мне нужно посмотреть наряд на Новый год. А вечером нас сегодня ждет ужин с девчонками. Я так уже жду его вообще. Купила подарок для мамы Дании. Такой вот набор красивых стаканчиков. Я нашла себе наряд на Новый год, который очень хотела. Я очень долго искала себе такой топ. Он у меня был в моем виш-листе. Я даже не знала, что это за магазин. И я захожу в один магазин и вижу, он висит и смотрит на меня. И я его, естественно, забираю. Сейчас пришли пообедать в ресторанчик. Какие мы фоточки сделали с Данией на память о Пензе. Себя карнавал. Это некрасиво. И что ты тут забыла? Я бы взял тебя силой. Это некрасиво. Приехали в ресторан, такое красивое место. Вообще. Посмотрите. Тут у нас ресторанчик будет, в котором мы будем сейчас ужинать. Мы сегодня на трезвом. Мы не пьем вообще. Мы готовимся к завтрашнему дню. Все такие большие. Пришли с девочками посмотреть новогодний какой-нибудь фильм под шампанское. Вместо клубов, если что. Такой интересный кадр, конечно. Выбираем себе, парней по смешарикам. Я с ним дружу, что нам не так
там продукты все. Ну это да, ну вот я бы сомневалась между пином и крошем, конечно. Ну вот Они это совсем разные, совсем разные. но... Но пин работящий слишком. Вот Ну смотрите, да, это- да. А крош слишком клоун, но такого надо. Ну такой хороший, да. Да, вот так есть. Я вот... Вышли за нее за алкоголем и забыли паспорт. Хотя мы дошли уже до магазина. Вот сейчас опять идем второй раз. Ужас. Такие мы клуши немножко. У нас тут для нее урок очумелые ручки. Она вон такие вот красивые пакетики делает. А я нигирки. Мы уже собрались праздновать Новый год. Такой у меня топ красивый. Дашулечка сидит. А вот и не я. Привет подписчикам Полины. Мы многонациональный народ России. Мы У нас время подарков. Это Полин тебе. Спасибо, дай поцелую. А кто у нас тут? Шеф Брэд Лаки Даймонд. Как только родители ушли. С Новым годом! Где начало? Вредная. А, вредная. Вот такая ты, Даня, вот такая ты вредная. Я вредная. А у меня счастье. А я вредная. А у меня счастливые носки. А типа всех... Всем привет! Сегодня уже 1 января. Я поздравляю вас всех с Новым годом. У меня этот год начался просто прекрасно. Новый год я отметила шикарно с ребятами, с компанией. Было очень весело, атмосферно. Это был, наверное, один из лучших Новых годов в моей жизни. Мы сегодня весь день проспали, провалялись. Я еще успела поработать. Сейчас мы поедем погуляем по Пензе. Такой у нас сегодня день после Будуна. Немножечко такого. Голова болела жутко. Но оно того стоило. Ну, просто посмотрите, какая я милая. В чепчике иду. Пришли с девочками в кофейню. Попить горячий шоколад. Покушать десертики. Ребят, всем привет. Сегодня 2 января. Мы сейчас собираемся с девочками на ужин, а потом куда-нибудь потусить. Вчера я вообще ничего не снимала, у нас день был не состояние конкретное. Вот. Сегодня такие мы. Красотки. Пришли покушать. Я просто дико голодная, мне как только принесли еду, я все, сразу на нее напала. Девочки фоткаются, сидят, я сижу, просто кайфую от еды. Ездим по татарской деревне, у нас экскурсия. Здесь только вот Я думаю, что это может быть какая-нибудь... Ну, это просто оставить. Должно Ребята, я уже дома. Хотела сказать большое спасибо вам за просмотр этого прекрасного влога, новогоднего влога. Я прилетела еще 2 дня назад домой. Вчера я вообще ничего не сняла, потому что у меня была дикая какая-то суета с домом. У меня отключили абсолютно все. У нас произошла авария очень сильно на районе, из-за которой у меня весь день не было света, вообще ничего. И мне
было абсолютно не до съемок. Поэтому я записываю это видео сейчас и хочу пожелать еще раз всех с Новым годом, чтобы в этом году все ваши цели, все ваши желания сбылись. И главное, чтобы вы себе ни в чем никогда не отказывали.